Доброе время суток, мои дорогие подписчики. Хочу сделать вам расклад общий. Что-то проиграться, что-то нет. Стучит, гремит, на пороге стоит. Взяла карты Ленорман, такие красивые. И сейчас посмотрим, что скоро ждет. Стучит, гремит, на пороге стоит. Стучит. Гремит. Ой, сама карта хочет выпал. Гремит. На пороге стоит. Итак, начнем. Итак, что стучится в вашу дверь? Стучит. Вы посмотрите, кто одинок, значит, стучит. Стучит, во-первых, такие события. Какая-то стучит хитрость или какой-то обман вы узнаете о человеке. Также очень много будет разговоров о мужчине. Вы, наверное, захотите что-то про него узнать, и но он уже стучит к вам, он думает о вас. Или же кто не в паре, к примеру, и пока мужчины нету, может появиться мужчина. И вы будете очень много о нем думать, много с кем-то общаться, обсуждать его. Но еще, если есть мужчина, это говорит о том, что он имеет какую-то тайну, какую-то хитрость в ваших взаимоотношениях. И вот тогда обратите внимание. И вы можете в процессе разговоров узнать об этом. И это вам могут подсказать какие-то люди. Но карты говорят, проявляйте мудрость. Так что, если же вы в паре, это может быть какое-то известие от мужчины, и это известие, он будет от вас что-то скрывать, хитрить, не досказывать. И это может быть по поводу денег, каких-то денежных вопросов. Будьте начеку, смотрите и думайте, и внимательно наблюдайте за поведением вашего партнера. Новая встреча, кто одинок, с мужчиной, но что-то тут будет не гладко. И эта встреча может произойти еще, знаете как, что вас познакомят, или вы познакомитесь где-то в каких-то соцсетях, или же вас может познакомить какая-то подруга или какая-то родственница, но она при этом будет свои корыстные цели преследовать, когда будет знакомить с вас мужчиной. Гремит. Вы знаете, что гремит к вам какое-то предложение будет вам какое-то предложение, что это может быть как по поводу работы, это может быть и личных отношений, но это предложение чего-то нового начала, и оно будет судьбоносно. Но это в то же время, это говорит, что гремит, что вы можете, это один вариант, да, другой вариант, это может быть говорить о том, что кто в паре находится, вы можете ругаться, очень, ругаться, и
Это может привести к к завершению каких-то отношений. Здесь такое двоякое получается, карты говорят, несколько, так как расклад общий, это несколько вариантов, вплоть до того, что эти ругани и ссоры, которые вот гремят, вот уже могут прямо доходить до распада семьи. У тех, кто, говорю, не в паре, даже могут через некоторое время получить э, предложение. Это же также может проигрываться и по работе. Получить судьбоносное предложение или новая работа, или на работе своей старой какие-то э, как- э, какие-то новые предложения, новые проекты, в бизнесе тоже какие-то новые проекты, но это судьбоносно, это как бы предназначено высшими силами для вас. Но в то же время, если вот это касается работы у некоторых, вам придется побороться, вам придется с кем-то ссориться, выметать конкурентов со своего пути. Также я говорю, что если, например, вы встретите или познакомитесь с новым мужчиной, и это тоже будет судьбоносная встреча, но это постоянно будет тоже придется за этого человека где-то побороться, где-то отойти от своих принципов, да, потому что где-то схитрить для того, чтобы, ну, остаться с ним в паре. И на пороге стоит. Ну, прекрасно. Я вам говорю, на пороге стоит то, что ваш собственный дом, ваш уют. Некоторые поедут в поездку, будет какое-то предложение, ну, поехать куда-то э, отдохнуть. И это будет очень хорошая, радостная поездка. Или вы сами захотите куда-то отправиться, поменять, выехать с дома, поменять обстановку, и это вам принесет великое счастье. На пороге еще стоит, что может происходить какое-то препятствие. Вот вы задумали, к примеру, в поездку поехать, но какое-то препятствие будет, но вы его преодолеете и все-таки сможете, сможете где-то отдохнуть. Также на пороге стоит это аисты, это можно еще говорить как семейное счастье. То есть вы получите какое-то очень хорошее известие, ну, каких-то или от своего любимого человека, если вы в паре, ну, там, супруга, все-таки получите какую-то хорошую весть, которая вы уже думали, что она не решится, но все-таки вы ее получите и будете очень рады. То же самое у одиноких. Если вы думали, что стоит перед вами какие-то преграды и преграды, что уже там не встретите свою любовь или нового какого-то человека для встреч, то вы легко скоро встретите человека, и это будет очень радостное для вас событие. У вас начнется конфетно-букетный период. Вот такие ситуации скоро будут стоять у вас на пороге. Одинокие, ждите новой встречи, но за нее нужно будет побороться, или вам, может быть, изначально этот человек где-то чем-то не понравится, но потом в результате вы будете очень э, счастливы, очень будет бурный роман у вас проходить. В семье тоже посмотрите, чтобы не было сильно больших ссор, потому что это может судьбоносно привести к разрыву пары. Вот такая небольшой расклад получился. Стучит, гремит, на пороге стоит. На картах Ленорман.
Я вас люблю, благодарю, что досмотрели видео. Ставьте лайки, пишите комментарии, пишите, какие бы вы хотели увидеть расклады. И в то же время это поможет развитию канала. Делитесь с видео со своими друзьями. Это тоже, чем больше подписчиков, тем быстрее мои расклады выйдут на YouTube. Если индивидуальные расклады, все мои данные в описании канала. До новых встреч!